Всем привет! Сегодня я расскажу вам, что такое окна в программе Elf Wizard и зачем они нужны. Давайте посмотрим на правую панель в программе. Там мы увидим графические отображения кнопок окон и область для закрепления окон. Что же такое окна в принципе? Это панели, содержащие различную информацию, разбитую по блокам. Окон существует несколько типов. Это окна, содержащие различные настройки элементов, информацию об элементах и отображение элементов. Подробнее о работе этих окон я расскажу в следующих видео, а сейчас давайте посмотрим, как работать с окнами вообще. Давайте откроем несколько окон и посмотрим, что с ними можно сделать. Вот у нас есть закрепленная область. В ней один под другим расположены открытые окна. Можно окна вынести в рабочую область, тогда они у вас будут размещены в любом удобном вам месте. Также их можно вернуть. Область закрепления, она не бесконечная. Если у вас открыто много окон, давайте сейчас прямо откроем все, мы увидим, то окна будут сворачиваться в шапки. Чтобы найти нужное окно, просто нажмите на него два раза, и оно раскроется. А другие окна, которые не влезают, будут свернуты. Это достаточно удобно для поиска. Вы всегда сможете найти нужное вам окно. Не нужно для этого искать в шапке, в каком порядке она находится, куда она скрылась. Закрыли, открыли, увидели окно. Точно так же происходит с окнами, которые мы вынесли в рабочую область. Вот я сейчас все позакрывал, Оп, я нажимаю на кнопку, у меня окно открывается в том месте, в котором я его оставил. Это достаточно удобно. Вы всегда сможете найти нужное вам окно. В следующем видео я расскажу вам, что, какую информацию содержит каждый из этих окон и как с ними работать. А сейчас всем пока, до новых встреч.